Здравствуйте! Представляем вашему вниманию автоматические камины FlumenFire, топливом для которых служат пеллеты, или как еще их называют, топливные гранулы. Камины служат для обогрева жилых, офисных, а также производственных помещений. Камины работают полностью в автоматическом режиме. От вас требуется только лишь установить желаемую температуру в помещении. Все остальное FlumenFire сделает за вас. Управление камином осуществляется с помощью панели управления или дистанционно. Обслуживание камина сводится к пополнению бункера, и очистке зольников. Хотелось бы особо отметить, что во всех устройствах FlumenFire, помимо пневматической очистки, используется запатентованная механическая очистка колосников решетки, что позволяет камину работать долгое время с минимальным участием человека. Модель ONIS. Эта модель является аналогичной камину Citrino мощностью 12 кВт, что позволит обогреть помещение площадью до 180 квадратных метров. Верхняя панель отделана карстским итальянским мрамором, а боковые панели сделаны из материала, который на первый взгляд совершенно не подходит для отделки камина. Этот материал – дерево. И это лишний раз доказывает техническое совершенство пеллетных каминов FlumenFire. Камин можно заказать с панелями из дуба, клена и ореха. Имеет недельный таймер включения. Производится в Италии с применением немецких комплектующих. С 2012 года в линейке пеллетных и воздушных каминов появилась новая серия с разводкой горячего воздуха по помещениям. На тыльной стороне устройства находятся два выхода. К ним присоединяются вентиляционные трубы, по которым нагретый воздух поступает в разные комнаты. Интенсивность и температура воздуха регулируются раздельно для каждого канала. Камин имеет возможность организации поступления воздуха для горения с улицы или другого помещения, таким образом не сжигая кислород в комнате. Дополнительно может комплектоваться модулем GSM, а также комнатным термостатом.